Валерия Ветер подходит к Валерии Солынской и говорит: «Валерия, это говно или пластилин?» Солынская взяла, помяла, понюхала, на язык попробовала. «Валерия, это говно». Ветер: «Во-во, я тоже так думаю. Откуда ж пластилину-то в моей жопе взяться?» Я к чему? Валерия Ветер опубликовала сообщение: «Радуйтесь, ямы, суда над родителями Владом Баховым больше не будет». И ямы заверещали. У них проблема с причинно-следственными связями, вообще дефицит интеллекта. Я поясню. И рафинированная жизнь, кстати, у всех была. В таких судах я участвовал трижды. И как истец, и как ответчик. Судья все время говорит: «А теперь есть возможность договориться». И выходит. «А теперь есть возможность договориться». И выходит. И так раз за разом, раз за разом. И истец, ответчик должен что-то предложить истцу. Что-то предложить. Что-то предложить. Почему Ветер не пишет, что предложили 12 друзьям? Это не победа какая-то, даже не полупобеда. Там этих говняных ям. Мы не знаем всей информации, мы знаем это сообщение. Паша Хейтер с 8 классами образования, нарколыга, проститут, провел целый стрим для идиотов. Он, кстати, сам не глупый. Его публика, идиоты. Он просто проститут. Я про это много раз говорил. Он недостойный человек, наркоман. И такие, как вот Олег Федоров, суперямы. Я, кстати, женщинам все прощаю. А мужчинам нет. Это не рукопожатные. Женщины рожают детей и уж в осень жизни имеют право умом тронуться. И имеют право быть глупыми. Потому что они рожают детей. А вот мужчины нет. Это какая-то ошибка эволюции. Так вот, раз суда над родителями, если это правда, не будет, то этой порносказки для ям, этому фильму ужасов скоро